Доброго времени суток, уважаемые любители танков. С вами снова Александр и проект Мобразуй. И сегодня, как обещал, поговорим о звуковых эффектах. На данный момент танк воспроизводит следующие звуки. Это звук работающего двигателя на холостых оборотах и в движении, звук поворота башни и звук выстрела. При воспроизведении циклического звука имеется небольшая пауза. Это особенность MP3 формата. В дальнейшем формат будет изменен и данная проблема будет устранена. Сейчас я вам продемонстрирую. На данный момент силовая часть танка отключена, поэтому танк двигаться не будет. Я вам продемонстрирую только звуки. Звук перемещения танка вперед, назад, либо вправо и влево. Обратите внимание, между вы можете услышать звук работающего двигателя на холостом ходе. Поворот башни вправо или влево. И звук выстрела. Спасибо за ваше внимание. До следующего видео.